Ну что, друзья, коллеги, партнеры, приветствуем вас. И у нас с вами, собственно говоря, продолжение нашей темы, которую мы начали в прошлый раз. Это как раз скрипы и шумы в тормозной системе, да, в тормозных механизмах. Мы с вами прошлый выпуск как раз остановились на загрязнении химии, да, то есть именно внешней химии, это чернители колес и прочее, прочее. Ну и, соответственно, теперь мы эту тему продолжим. И у нас с вами как бы следующий вариант, чем может еще загрязнить, да, то есть это у нас с вами детали. Казалось бы, да, то есть колодки это деталь, тормозной диск это деталь, да, то есть как детали могут быть фактором, который способствует возникновению шума. А на самом деле все очень легко и просто, друзья. Первое, например, это неподходящая для применения деталь. Да. Когда вы берете колодки Barnett, подбираете их на нашем сайте по ВИН вашего автомобиля, это защищает вас от того, что вы ошибетесь и у вас будут колодки не те, которые для вашего автомобиля. Если вы просто перешли в наш магазин Озон, да, там все колодки подписаны. То есть, если вы знаете, что ваш автомобиль, ну, я не знаю, например, там Хавейл Джолион, да, вы находите колодки, на которых написано, что они для Хавейл Джолион, значит, вы не ошибетесь. Когда вы покупаете колодки, ну, где-то как-то там на рынке, еще что-то, да, и на коробке нет указания, что эти колодки для вашего автомобиля, да, но продавец вам говорит, да ладно, нормально, все подходит и тому подобное. Да, либо вы там прочитали в интернете, что на ваш автомобиль можно взять колодки вот от этого автомобиля и все подойдет, да, но на упаковке коробок на самой этого нет, друзья, то это деталь не подходящая для применения. То есть данные колодки ставить на ваш автомобиль, ну, как минимум, не рекомендуется. А вообще, в принципе, нельзя, потому что это не для вашего автомобиля. Если вы решили, что, как в том анекдоте, после сборки доработать до нужной формы напильником, да, то есть там, например, сточить тормозные колодки от одного автомобиля, чтобы они подошли для вашего автомобиля, то, друзья, это тоже огромные риски. Потому что вы не можете предсказать, как поведет себя такая вот доработанная тормозная колодка на автомобиле в процессе эксплуатации. Поэтому, да, друзья, существует как один из факторов, который способствует возникновению шума, это неподходящая для применения деталь. Что нужно делать? Друзья, в первую очередь нужно выбрать подходящий продукт. То есть вы идете на сайт компании Barnett, выбираете свой автомобиль, ну, либо проще, забиваете на сайте ВИН своего автомобиля, и вам, собственно, сайт выдает рекомендацию, какие именно, с каким артикулом колодки для вашего автомобиля. Поэтому выбирайте, друзья, всегда то, что нужно именно для вашего автомобиля. Не надо ничего придумывать. Не надо слушать домашних экспертов, которые где-то слышали, что вот это туда подходит. Просто надо чуть-чуть доработать что-то. Это неправильно, друзья. Второе, друзья, учитывайте, да, что детали, да, которые вы ставите, хорошие высококачественные детали, не содержат асбест-продукты. То есть колодки Barnett, в наших колодках не используется асбест в принципе. Мы используем, друзья, рамидные волокна, тот же самый карбон, то есть не асбест, не металл. Ну, окей, металл менее 10% в наших колодках, это ни о чем, да, потому что основу составляет у нас рамидные волокна, карбон. То есть, если вы видите, что на колодках указано в наличии асбест, ну, друзья, бегите. Бегите, потому что, ну, что это будет у вас за продукт, вам, ну, никто на этот вопрос, наверное, ответить не сможет. Поэтому избегайте такого. Асбест не использует ни один нормальный производитель колодок в мире. То есть это не оригинальные, то есть
давайте так сформулируем, оригинальные колодки не используются с асбестом. Нет, никто из производителей автомобилей такое не использует. Все серьезные производители колодок в мире тоже асбест, друзья, не используют. Учитывайте. Все. Увидели асбест, разворачивайтесь, забудьте, это непонятно что. Если ваш автомобиль европейский, да, то есть, ну, а европейцев у нас на рынке все-таки пока существенно больше, чем азиатов, ну, или тем более американцев, то эти колодки проходят специальную проверку, испытаний, получают, собственно говоря, соответствие норме ECE, да, R90. Учтите, что это нормы Европы, друзья. То есть, если вы владелец, например, японского автомобиля, и вам предлагаются колодки, на которых нет маркировки R90, это абсолютно нормально, потому что эта маркировка для Европы, как я уже это сказал. Поэтому учитывайте. То есть, если же у вас европейский автомобиль, то, скорее всего, в 99% случаев на колодках будет именно эта маркировка. Да, и в этом стандарте, друзья, как раз тоже указано, что никакого асбеста нельзя использовать при производстве колодок. Так что это не только мои слова, но и стандарт Европы. И к этому стандарту, друзья, Россия тоже в свое время присоединилась. Просто чтобы вы были в курсе. Да, это европейский стандарт R90. Если, еще раз повторюсь, у вас машина азиатская, то да, на ваших колодках знака R90 вполне возможно стоять не будет. Да. Так что учитывайте это при покупке и осмотре купленных колодок. Что у нас, друзья? Использование несоответствующего продукта является причиной некорректного функционирования узла с вероятным увеличением тормозного пути, способствует появлению шума. Почему? Все очень просто. Вы купили какие-то колодки, как я говорил вначале, условно, доработали их до нужной формы напильником, да, и вроде они супер встали. Что произошло со структурой смеси формованной? Неизвестно. Появились ли какие-то, возможно, невидимые глазу трещины, после чего он будет крошиться? Может быть, все, что угодно может быть, я не берусь это предсказывать, именно поэтому учитывайте, что несоответствующий продукт, соответственно, он не даст узлу, скорее всего, функционировать корректно. И, как следствие, все это войдет в резонанс с остальными частями узла, и мы получим как минимум посторонний шум, гул, вой, скрип, да, и, возможно, увеличение тормозного пути и, соответственно, все, что угодно. Учитывайте этот момент. Что? Максимальная техническая поддержка. Если вы магазин либо сервис, да, то вы всегда можете обратиться, если вы взяли колодки нашего бренда, да, Барна, всегда можете обратиться к нам, и мы вам подскажем, что, чего и как. Да. То есть, возможно, у вас непонятно что-то с установкой, да, может быть, вы хотите что-то проконсультироваться, может быть, вы, допустим, хотите уточнить отличия, эти ли колодки идут именно на этот автомобиль, потому что есть автомобили, где, например, тормозные колодки монопривод и полный привод друг от друга, друзья, отличаются. Есть такое, да, то есть, соответственно, всегда должна быть возможность, да, обратиться в техническую поддержку производителя. Если же вы простой физик, да, и приобрели некий ноунейм, и у вас возникли какие-то вопросы, ну, друзья, значит, вам будет обратиться некуда. В компанию Barnet вы можете после покупки продукта обратиться, уточнить, если вдруг какие-то у вас вопросы возникли. Это нормально. Все крупные производители как бы не делают из этого тайны, всегда с удовольствием готовы помочь по своему продукту клиентам, как физлицам, да, так и юридическим лицам. Что у нас еще, друзья? Детали должны быть качественные для того, чтобы обеспечить должный уровень безопасности для остановки автомобиля. Друзья, еще раз, тормоза – это не шутки, да, то есть это не перепутанный какой-то там
условно пистон в обшивке двери. Да? То есть тормоза – это серьезно, это ваша безопасность, безопасность дорожного движения, безопасность вас и всех других участников, кто наравне с вами на дороге. Поэтому с этим, друзья, не шутят, эксперименты здесь неприемлемы как минимум. Следующим фактором является скольжение скоб. Да, в тормозном механизме, в суппортах это абсолютно нормальное явление. Хотя, казалось бы. Поэтому, друзья, тормозные скобы должны всегда свободно перемещаться по направляющим. Если их перекашивать, либо подклинивать, то это повод, собственно, либо делать, либо ехать на сервис, если вы не сами делаете. Да? Почему? Потому что складывается ситуация остаточного давления без нажатия на педаль тормоза. То есть скобы не скользят нормально, да, направляющие там перекошены, либо их заедать, либо еще что-то. И получается ситуация, вы отпустили педаль тормоза, а колодки не отошли от тормозных дисков. Я напомню, как раз в прошлом выпуске, друзья, мы обсуждали тему кристаллизации. Да, это один из факторов, способствующих появлению шумов. Кристаллизация. И вот это тот момент, когда, возможно, у вас будет происходить кристаллизация, собственно говоря, поверхности тормозных колодок. Потому что для вас будет ощущение, что вы педаль тормоза полностью, друзья, отпустили, а заклинившие, да, там, или заедающие, собственно говоря, направляющие не распустили, и колодка, по сути, чуть-чуть прижата. То есть будет постоянный нагрев при постоянной нагрузке. Если сомневаетесь, окей, предыдущий выпуск, там как раз по кристаллизации мы это все обговаривали. Что у нас еще, друзья? Это влечет за собой нежелательный, да, разогрев диска и наружной колодки без торможения. То есть, опять же, вы можете увидеть на диске такие побежалости от перегрева, да, радужные. Друзья, если вы их увидели, и у вас не было экстренных торможений, да, каких-то там выдающихся, повод задуматься. Может быть, это происходит из-за того, что происходит лишний разогрев тормозного диска, да, и, собственно говоря, наружной колодки без торможения. То есть как раз из-за некорректного скольжения скоб направляющих суппортов. То есть растет вероятность перегрева. Причем, друзья, перегрева колодок и кристаллизации, перегрева дисков, побежалости, да, и даже перегрева тормозной жидкости, как бы это странно ни звучало. И вследствие того, что жидкость тормозная тоже будет получать повышенную температуру от торможения, а я вам могу сказать, что, например, от 100 км в час тормозится практически до полной остановки легковому автомобилю, количество тепла, которое выделяется в этот момент, хватит, чтобы вскипятить 5 литров воды. Ну, просто возьмите чайник, условно 5-литровый, вскипятите, вы посмотрите, сколько на это потребовалось сил, времени и тепла. Вот это вот, собственно говоря, у легкового автомобиля выделяется, у грузового и того больше, поверьте, да, существенно. И вот эта вся температура, она тоже влияет на тормозную жидкость. То есть, понимаете, да, возникают паровые пробки. Кто бы что бы ни говорил, а в тормозной жидкости влага присутствует. Да? И когда на сервисе вам проверяют тормозную жидкость и говорят, что у вас либо изменилась точка кипения от установленной, да, либо повышенное содержание влаги в тормозной жидкости, значит, ее надо менять. И это вот как раз и есть, друзья, то, что может повлиять на качество торможения вашего автомобиля. Как я сказал, тормоза – это не шутки. Возникновение корабления, да, тормозных дисков. Я думаю, сервисы сталкивались, ну, наверное, сами клиенты сталкивались, когда вроде ты смотришь нормальный диск, да, тормозной, и колодки вроде прижимаются к ним тормозные, а вы снимаете колесо, начинаете внимательно смотреть и понимаете, что он как бы пошел волнами, да, то есть вот это вот корабление, друзья. Неравномерный износ колодок и дисков. То есть, что это значит? Смотрите, вы, например, осматриваете свои тормоза сами, да, либо сервис осматривает. Кто-то взял и посмотрел условно переднюю, спереди, справа, ну все, у меня же тормозит равномерно машина, да, я посмотрел, там передний, правый, колодки еще нормальные. А у нас с вами слева как раз-таки, друзья, тормозные скобы не свободно, да, то есть зажаты.
И свободного перемещения нет. И слева у нас с вами уже и диски изношены, и колодки изношены. Вот вам простой пример. Поэтому осматривать надо все полностью, друзья. Здесь нет исключений. Повторюсь, тормоза – это не шутки. Изменение кристаллической структуры, да, то есть то, что я говорил в начале и в предыдущем выпуске про шумы, да, это кристаллизация. Ну, как следствие, шум, вибрация, гул, все, что угодно может здесь быть в этой ситуации. Побежалости на дисках, да, то есть это как раз точки, в которых зажимает колодку к диску, да, а потом побежалости – это легкий перегрев, ну а тяжелый – это то, что мы говорили чуть раньше, да, возникновение корабления дисков. Так что, друзья, смотрите, скобы должны скользить хорошо. Значит, ну и термический дисбаланс коэффициента трения М, друзья. Поэтому, когда вам на сервисе предлагают при замене колодок, да, либо при обслуживании тормозной системы смазать направляющие, это не развод на деньги, как некоторые считают. Да, то есть, возможно, это вам действительно нужно. А я напомню, что в комплекте тормозных колодок Barnett, да, наших, идет обязательно смазка для направляющих суппортов, друзья. Причем не просто какая-то непонятная смазка, да, а с тефлоном. Великолепная штука. Хотите, посмотрите, где у нас в других видео мы как раз разбираем распаковку колодок на одну из машин, по-моему, как раз на Hawell Jolion. И вы там увидите, как выглядит вот это вот саше со смазкой, которая уложена в комплекте с тормозными колодками, друзья. Да, мы делаем все для того, чтобы вам не тратить время и силы на поиск смазки и прочее. Все идет в комплекте, друзья. Итак, продолжая тему факторов, продолжаем по деталям, друзья. Вы видите такие, да, то есть схематические изображения тормозного суппорта, вы видите помятый колесный диск, да, ну и, собственно говоря, суппорт. То есть, если у нас с вами происходит нарушение геометрии скоб, направляющих колесных дисков, ну, вы скажете, ну, как бы вот понятно, что там будет посторонний шум с таким диском. Друзья, я просто напомню, что это здесь я показал вам поврежденный диск. А очень часто многие обращаются, ну, где подешевле, да, там заварить, отбалансировать те же там литые диски, да, и дать точное заключение, нормально ли себя чувствует диск после подобных повреждений какой-то там сварки, ну, наверное, никто этого просто так дать не сможет. И это может вызывать, друзья, дисбаланс, который будет вступать в резонанс с другими деталями тормозной системы и вызывать вот этот скрип, гул, вой, либо вибрацию. То есть геометрическая деформация, зазоры, да, и все что угодно, любого из компонентов рулевого управления, подвески и тормозной системы могут, друзья, и оказывают влияние на передачу вибраций от трения и производству шума. Да, как бы это странно ни звучало, но даже те же самые сайлент-блоки, поверьте, могут вступать в резонанс. Я не зря первый выпуск про скрип и шумы начал с схемы с частотой, на которой возникает вибрация, гул, шум, низкочастотные излучения, да, высокочастотные излучения. Учитывайте это, друзья. Ну и, конечно, износ, ударные воздействия, последствия аварии могут быть влияющим фактором деформации перенесенных, ну, собственно, любым элементом. Я вам приведу простой пример. Например, ДТП, удар пришелся там, касательно по колесу, все осмотрели, вроде все хорошо, даже там на сход развал поставили, тоже вроде все хорошо, великолепно, да, но у нас с вами произошла ситуация, и всего-навсего на штоке амортизатора появилось небольшое повреждение. Небольшое, да, он чуть-чуть изогнулся, буквально там на 1, 1,5-2 градуса, которые вы глазками визуально не увидите, друзья. Но уже работает он по-другому. Соответственно, появляется вот эта вот возможность появления лишних паразитных шумов. Друзья, процедура ремонта. Неправильный или неполный процесс сборки или ремонта. Да? То есть профессионалы следуют методическим процедурам в процессе ремонта тормозной системы. Еще раз повторюсь, тормозная система не шутки.
Вы скажете, ну, там, ну, где-то чуть-чуть не дособрали, не доразобрали, чтобы быстрее было и дешевле. Друзья, если производитель, да, либо, например, компания, имеющая подобное право, как вот одно время была компания Bosch Service, да, то есть у них были свои методологии ремонта, и говорят, что этот узел надо разобрать вот так вот, например, там вот настолько, да, тогда вы, возможно, увидите дефекты, если они имеются в этом узле. А слесарь не разобрал, либо вы не разобрали, что было быстрее. Вы можете пропустить какой-то дефект, который виден только при полной разборке, как это и должно быть. Соответственно, не сделали вы эту разборку, поздравляю, и, возможно, именно в нарушении этой процедуры ремонта вы и получили в последующем проблему, из-за которой появились посторонние шумы, скрипы, вибрации, гул и так далее, друзья. Так что за этим тоже нужно внимательно следить. Процесс ремонта, друзья. Да, то есть то, о чем мы говорили, например, вот я вам просто как пример приведу, да, то есть есть тормозные колодки, на которых нанесена бумажная основа. И при установке ее нужно удалить обязательно. Да, то есть не удалили, поздравляю, все работает не так, как оно планировалось. То, что вот эта бумага, она тоже будет вызывать паразитные шумы. И не факт, что эти шумы вы на первом этапе услышите. Возможно, это вступит в резонанс с другими элементами системы, и уже это вы, друзья, услышите. Вот это один из таких достаточно простых примеров, почему процесс ремонта нужно знать и соблюдать. Ну и, конечно, состояние, друзья, пружин и болтов. Ну, тут все просто. Болты, да, то есть в технологии замены очень часто пишут, что при разборке, сборке того либо иного узла все болты ставятся новые. Их откручивают, смотрят, болт вроде нормальный, зачем нам, собственно говоря, его менять. Но вы не знаете, какие на него действуют нагрузки, вы не знаете, какова усталость металла. Ну, ничего это визуально вы на глаз определить не можете. И можно получить, скажем так, кучу проблем. Ну, как говорится, про тормозные щиты, про прочее, все то же самое, абсолютно, друзья, поверьте. Погнул тормозной щит, решили, что вроде нормально, не надо его менять, мы тут на глаз выпрямили, да, то есть все собрали, поток воздуха идет не так, либо еще что-то, да, и, может быть, он где-то что-то задевает при определенных условиях, и мы получили, собственно говоря, вот эти посторонние шумы. Поэтому, друзья, положено менять болты, да, то есть как бы при замене меняйте. Тем более очень часто, да, собственно говоря, проблем с тем, чтобы в комплект необходимым деталям добрать там несколько болтов, я проблем никакой не вижу. Учитывайте, друзья, этот момент, это очень-очень важно. Ну что, друзья, вот наш очередной выпуск по поводу скрипов, шумов подошел к концу. Следите, конечно, за нашими выпусками. Чтобы вам было проще во всем этом хозяйстве разобраться, нажимаете добросовестно кнопку «Подписаться», нажимаете колокольчик, вам будут приходить оповещения о каждом новом выпуске, и вы ничего не пропустите, друзья. Если вдруг у вас есть какие-то вопросы, да, про скрипы, шумы, ну, вперед, пишите свои вопросы в поле комментария под этим видео, мы с удовольствием на них ответим. Всем желаю удачи, друзья, до скорых встреч, до свидания.